Доброго времени суток. Сегодня рассмотрим пару интересных фрагментов, которые я нашел в журналах и в моих карточках. Вот эта позиция была из партии известного молдавского шашиста Иоанна Доски. Но я извиняюсь, может, я неправильное ударение поставил. И вот давайте посмотрим, какие варианты предлагались именно в книге. Понятно, что вот эта идея вся из косяка хромого, то есть ход, если черных, то нельзя ходить сюда из-за вот этой вот идеи. То есть GH4, ну вот было GH4, FG7, то есть идея сейчас идет. Вот это FG7, и надо жертвовать шашку, потому что других вариантов нету. То есть на CD4 будет ход DE5. Как я уже сказал, на HG3 будет ход CB6. Отдали. И HG3. Ну вот здесь вот BA7. Ну вроде надо. Другого хода нету. И, конечно, вот нехорошая вот эта связка. Допустим, покажу такие варианты. Если так, то связка, видите, остается. Вот эта вот большая нехорошая связка. BA7. И вот здесь вот EF2. Ход EF2. И надо было, конечно, отдавать здесь CB4 и так далее. То есть игровая интересная достаточно позиция, потому что CB6. И вот, кстати, непонятно, куда белым ходить, дабы вот сохранить преимущество. Потому что на CB4 здесь был бы ход BA5, и надо меняться. И должна быть позиция, по идее, вот я так навскидку смотрю, ничейная. Так. Допустим, куда-нибудь сюда. И тогда, конечно, есть варианты FE5. И есть, наверное, даже варианты с DE5. Но надо выбирать что-то. Я думаю, что FE5 все нормально. То есть надо было отдавать вот эту позицию, играть, несмотря на связку. То есть ничего бы не было, потому что связка разменивается, как я уже сказал и неоднократно говорил, вот в зоне связки, смотрите, давайте я покажу. В зоне связки здесь 6 шашек, а получается связывают 5 шашек. Хотя это очень громоздкая, понятно, связка. Но и связывающие силы тоже очень громоздкие. То есть надо быть, в принципе, белым аккуратно. Ну вот АБ6 и основная идея, давайте я сейчас покажу, какая была основная идея, почему они ее показали, очень красивая идея. CD4, CD. Конечно, если ходить куда-то сюда, то просто будет вот такой вот удар. Предварительно перебились. И вот такой удар. А вот на ход FE5, такая эксклюзивная, можно сказать, идея. Вот видите, красивая. Я специально делаю паузу. И, честно говоря, редко встречающаяся. А если редко встречающаяся, как я уже говорил, в партии не так просто ее заметить. Красивая идея, конечно. Все красиво. Вот, то, что, наверное, показывали раньше журнал «Шашки», какой-то специальный даже отбор был. Старались что-то красивое показать, что-то найти. Конечно, спасибо тем, кто анализировал вот это, тем, кто играл в эти партии. Конечно, все очень красиво. Так. А вот это была партия «Голосуя в Шишкин». Но я думаю, что она очень известная. У меня даже, по-моему, есть на карточках она. Но я думаю, вы ее уже решили. Потому что позиции вот эти сейчас, давайте покажу. ЕД6 и вот жертва. И что я вам хочу сказать, давайте вернусь чуть к этой позиции. Вот с этой, может, даже позиции можно давать и рассчитывать, потому что 10 ходов, вся позиция здесь 10 ходов, и она такая достаточно форсированная, носит форсированный характер. АБ6, СД2, побили. Ну, вот видите, форсировано все. И вот
на c3. Естественно, это вот идея. Так, давайте дальше. Опять вот на тему жертв, такая же вроде бы жертва, как в предыдущей позиции, но жертва чуть-чуть другая. Вот вы посмотрите, какая будет. Но вот здесь в этой позиции за белых надо сделать ничью, потому что если начать здесь ходить, давайте будем попытаться HG3, то ED6 получается, и здесь темпами как раз проблема достаточно большая. Вот давайте попробуем вот HG7. И видите, закрывается, вот о чем я и говорил. То есть EF. То есть, если поменять вот эту жертву, то не видно ничего. Понимаете, здесь вот проблема в этой позиции в чем? Проблема, что вот эта шашка подходит H, G, F, и потом меняется. Вот это очень большая проблема. То есть, DE, G. Ну и вот, смотрите. Вот эта позиция, с одной стороны, жертва была здесь двух шашек, да, с другой стороны, сейчас я переверну позицию. За черных очень интересные идеи появляются. Позиция вообще, конечно, очень хорошая. И вот BC3, видите, и некуда ходить, покуда не видно, куда ходить белым. Опять надо отдавать. То есть они были без двух, потом было поровну, потом опять без двух. То есть, ну вот такая вот история шашек, я бы сказал. CD и этой партии, точнее сказать. Ну вот здесь отдали, и вот это ничейная позиция. То есть дальше там пару ходов сделали, и ничья получилась. Далее, давайте переверну позицию. И вот, если черные делают ход FG5, и я надеюсь, вы уже тут догадались, какое продолжение. Оно рассчитано на слабость вот этих вот шашек. Видите, шашка А7 не выведена. Тогда ЕД и АБ4. Ну, то есть здесь не ясно вообще, что как играть. Все продолжения проигрывают. Но я думаю, что вы можете в этом сами убедиться. В партии, кстати, это была партия. В партии они разгадали вот этот маневр. И было здесь вот таким образом. Там дальше ничья. Здесь даже где-то можно какие-то варианты. Вот есть, наверное, такие есть варианты. Допустим, нападают на этот ход. Сюда ходим. Но это уже лучше у белых будет. И на этот ход надо отдать. Вот опять отдача. Видите, у нас сегодня тема такая отдач. Ну и так далее. Вот эту позицию играть надо. И дальше позиция из моих карточек. То есть, наверное, я когда-то ее показывал. Потому что позиция очень красивая. И вот как бы вы пошли за белых. Тут два таких неожиданных хода достаточно. Связываем. Надо. То есть потом грозит. И вот неожиданный ход BC3. Ну и вот вы здесь можете убедиться, что все очень плохо. Если ходить так, то получается две шашки сбивают. А как по-другому тут? Вот таким образом получается. Ну, вот сегодня кратенькое такое достаточно видео. Показал вам, думаю, интересные позиции. И до новых встреч.